Вот закончилась наша большая поездка. Мы съездили в Кыштым, покатались по его району. Заехали в 2 локации. Они нам понравились, но не совсем. Есть детали, которые не совсем нас устраивают. Скоро поедем еще, через 2 дня. Еще позаписываем, еще покажем. Зире большое спасибо. Она сегодня прям молодец. Она сегодня мой герой. Давай руку, давай 5. Давай еще вот так.